Корпорация э, называется ПАД э, Державная Государственная Продовольственная Зерновая Корпорация Украины. Она создалась в августе 2010 года вот, значит, из ДАК «Хлеб Украины». Передали все активы, все элеваторы на вновь созданную ПАД ДПЗКУ. Ну, в сокращенном варианте называется. А вот, э, в, сентя... в 21 января 2011 года 30 элеваторов передали в ПАД ДПЗКУ. В апреле, передали, да, в апреле передали еще 14 филиалов, и в 2013 году оставшиеся элеваторы, 11 предприятий, передали уже окончательно полностью в руководство ПАД ДПЗКУ. На данный момент ПАД ДПЗКУ имеет 56 филиалов. Значит, первое, что хочется сказать, основные наши направления – это хранение, подработка зерна, э, сушка зерна, переробка, вот, а также внешнеэкономическая деятельность. Вот, значит, сразу э, по поводу внешнеэкономической деятельности. Значит, после э, переговоров э, КНР э, с руководством ДПЗКУ вот, были, заклю... были получены кредиты вот, по экспорту зер... от КНР республики, вот, по экспорту зерновых. Вот, было получено, корпорации было дано полтора миллиарда долларов на экспорты контракты по зерновым. По зерновым. Вот, но также еще было получено на модернизацию элеваторов. Вот, тоже очень серьезная сумма. Вот, но если по, по экспорту зерновым мы хоть как-то, Работали и закупаем под Китайскую Республику Зерно, то по модернизации на данный момент маркетинговый 14 15 год вот, просто остановилось. Следующее. Значит, еще в начале 2015 года после визита в Китай производственной делегации ДПЗКУ и ответного визита китайской делегации, которая называется CCC, а также корпорации Извиняюсь, Муян, был разработан трехэтапный проект реконструкции элеваторного и мельничного оборудования, а также мощностей перевалки. Значит, однако при трехкратной смене руководства 2014-2015 год даже не приступили к реализации этого проекта. То есть вообще абсолютно. сумма проекта составила 350 миллионов долларов. Значит, производственное направление, производственное направление не делает абсолютно ничего. Не только по вышесказанной реконструкции, а даже элементарное, что происходит на наших предприятиях ежегодно в июне месяце, это материально-техническая база.